Привет, мои хорошие! Сегодня приготовим с вами шоколадный манник с цукатами, который просто изумительно сочетается и с домашним йогуртом или с покупным, с натуральным, а также с любым вареньем. У меня, например, варенье из арбузных корок. Я его очень люблю. И не будем терять с вами время и приступим. Для этого мы смешиваем манку, сахар, кефир у меня жирность 3,2%, самый обыкновенный. Перемешиваем нашу смесь до однородного состояния. Накрываем пленкой и оставляем нашу манку набухать, насытиться влагой хотя бы на 2,5 часа. В емкость добавляем 2 куриных яйца, пищевую соду, немного соли и перемешиваем до однородного состояния. Добавляем нашу яичную смесь к набухшей манке и перемешиваем наше тесто. Смотрите, как маночка разбухла. Это то, что нам нужно. Добавляем какао. И все опять же перемешиваем, потому что я сегодня решила сделать шоколадный манник. Какао дает нам красивый цвет, и манник становится чуть более насыщенным. Посмотрите, какая красота у нас получилась. Еще я решила добавить немного изюма. Если у вас есть, и вы его любите, можете также добавить. Если нет, то не добавляйте, ничего страшного. И совсем немного цукатов. Они придадут такой своеобразный вкус нашему маннику. Опять же, все перемешиваем. Оставляем при комнатной температуре буквально на 5 минут, а пока разогреваем духовку до 200 градусов. Пока наша духовка разогревается, а тесто доходит до требуемой консистенции, то есть пищевая сода, которую мы добавили, дает свой эффект, смазываем форму для выпечки сливочным маслом. Если у вас есть силиконовая форма, то в принципе вы можете этого не делать. Но у меня силиконовой формы нет, обыкновенная форма для запекания, поэтому я использую немного масла. Видите, очень-очень тонким слоем, просто чтобы наше тесто в дальнейшем не прилипло. И добавляем еще совсем немного манной крупы. Делаем такую подушку. Кстати, данную процедуру я провожу при выпечке любых тортов, пирогов в такой форме. Наше тесто все в пузырьках. Это эффект от пищевой соды. Теперь переливаем его в форму. Разравнивать не нужно. Оно по нашей форме растечется само, потому что тесто очень жиденькое, хорошее. Какая красота! Вся в пузырьках. Это означает, что и тесто наше будет воздушным. Все, отправляем в разогретую духовку. И чуть не забыла. Готовность обязательно в конце проверяем шпажкой. Наш пирожок, наш шоколадный манник провел в духовке ровно 35 минут при температуре где-то от 190 до 200 градусов. Достаем его, смотрите, от боков он отошел. На всякий случай проверим его деревянной шпажкой. Идеально сухой, только маночка немного остается. Все, он готов. Ничего не пригорело, очень красивый шоколадный цвет. Если хотите, можно дать ему остыть, но я решила этого не делать. Он теплый, самое то. Все режется легко и просто. Вы посмотрите, какой он красивый внутри. И цукаты, и изюм. Приятного аппетита! Готовьте с любовью и будьте здоровы!